типа не подвесного типа, он будет стоять на полу, но вся труба, она будет как бы сама касаться, да? Сам камин. А что это дает в общем эффекте? Нету нагрузки на... Нет нагрузки на сам камин, чтобы... И ремонт, да, можно осуществить? Чтобы не деформировался камин во время эксплуатации. И в любой момент ты можешь его... Ага. Оно чтобы усадку не давало. И... А наверху будет вот такая... Дефлектор, да. Дефлектор, да? Это все из какой-то специальной нержавейки или что это? Что это за материал? Нержавейка покрашенная, да? Да. Блин, отличный вариант. А какая срок службы примерно, ну, на твой взгляд? Слушай, ну на жизнь хватит. Ну, то есть два дефлектора у нас, двойное... Нет, дефлектор один. Нет, я имею в виду две проходки, эти, да, две проходки. Да, кровельные примыкания. Да, у нас то есть идет силиконовая жестяная или это тоже свинец? Нет, это не свинец, это, блин, там типа что-то такое гнется, там типа Ага. алюминий, что-то. Ну, я то есть понял. Принимает любую Подходящий, форму. да. То есть она еще тоже там можно на То есть металлочерепицу, на... Двойное как бы, Да, двойная это чисто изоляция. изолированное, но еще и вдобавок как бы еще и Сверху эстетическую еще, да, какую-то сверху еще форму. юбка будет, чтобы там вот это вот пространство, она от вот дымохода, еще юбка. да. То есть она вот штатная, так, да? Вот так, да. Ну как штатная? Вот это отдельная деталь продается. Ага. Вот это отдельно. Не, ну я говорю, это все в Вот так сборе, вот, да? Да, Ага. потому что дымоход он меньше, чем это. Ага. Чтобы создать вот этот вот Так вот. грамотное примыкание, чтобы обеспечить, так скажем. Да. Я понял. Ну я смотрю, вы все тут четко и грамотно сделали. Все по нормам, так сказать, да? Может, спустимся про камин, пару слов расскажешь сразу. Ладно, хорошо, не буду тогда отвлекать. Подожду, ну, конечно, встретимся, ничего себе. Вот это тоже, да, какая-то штука? Это отсюда. А, потому это что срезать, потому что здесь балка. на грузило пойдет, да? Да. Ну никуда не выкидывайте, я потом возьму. Может, форель буду ловить там, если повезет. Так, что у нас еще здесь? Травка зеленеет, солнышко блестит. Ой, а тут у нас, смотрите, как тут все тут. Молодцы какие ребята, видите? Вот, в принципе, у нас, соответственно, помещение санузла. Вот это вот. Вот это покрытие, оно же подкровельные плиты вот эти, да, выдерживает 3 месяца под дождем. Так, на минуточку. Если подойти к этому вопросу, то это, я думаю, в принципе, прям отличный вариант. Так, ну что, ребятки, в общем, чуть-чуть ребята про камин рассказали. Надо, соответственно, пойти посмотреть дальше, что где у нас. Ну и стройтесь грамотно. Да пребудет с вами сила.